Я являюсь специалистом по продаже недвижимости. Ну, подкидываю телефон на данные мероприятия, потому что какое природы. А так, всем удачи, давайте переболим этот вопрос. Организаторы молодцы, понравилось, да, то есть все конкурсы, которые сегодня проходили, они такие на веселе, на позитиве. Сейчас основной это создание ночлега, выдали вот один топор, который там есть, ну, это все, что у нас есть. Касаемо самого мероприятия, понравилось абсолютно все. Давно не испытывал такие ощущения. Эмоционально болеешь за каждого участника, неважно, там, победил или проиграл. Само участие, оно максимально заряжает и оставляет незабываемые впечатления.